Вот да, вот именно вот, вот так, вот так вот когда-то несколько лет назад они себя и вели. Вот, вот, вот такое маленькое счастье. И вот, вот сейчас наш маленький друг, я расскажу немножечко такую небольшую легенду, легенду о маленьком счастье, такого вот маленького, который вот так вот прыгает, скачет, и она не знает беды, не знает обид, не знает ничего плохого. Когда-то давным-давно так такое маленькое счастье путешествовало по городам весело и пыталась найти свой приют, свой дом. Оно заходило, забегало в разные дома и спрашивало людей, что я могу дать вам. А люди просили только материально Просили деньги, просили деньги, что-то материальное. это, но оно не задерживалось в доме и убегало. Оно осталось только в домах двух женщин, двух прекрасных женщин, двух мам, которые сумели такое чудо сохранить. В их семьях появились эти прекрасные двое молодых людей, Илья и Маргарита. И маленькое счастье от них не ушло. Она осталась жить с ними на долгие, долгие годы. Да? Мы просим маму, Татьяну Алексеевну и Татьяну Борисовна подойти к нам сейчас сюда. И из рук вот этого маленького. Вот этого маленького-маленького счастья, как когда вот давно, потом создавали свои семьи. Зажечь огонечек. Как давным-давно и зажгли мы свои домашние очаги. А сегодня настало время зажечь домашний очаг двух любящих сердец, их семейный домашний очаг. И в их сердцах и в их доме поселится это же маленькое счастье. Дорогие мамы, зажгите, пожалуйста, свечу, символ домашнего очага, пелье и Маргарите. На рождение ваших детей, на Кристины, на годовщины вашей свадьбы, на все важные события вашей жизни. А ваши мамы всегда будут рядом с вами. Всегда вы вас пом вам помогут, вы вас поддержат. Будьте счастливы, любите друг друга и не забывайте о своих семьях и о своих близких. Счастья вам, любви!